Продолжаем мыкаться с лесенкой. В общем, напилили имитации, потому что у нас она вся будет зашиваться имитацией бруса. Вот на подшивку лестницы с той стороны, потом на подшивку вот этой вот нашей площадки снизу, то есть потолка, на подшивку вот этого марша тоже с этой стороны. И вот здесь вот у нас кусок тоже закроется имитацией. Вот этот вот весь вот пятак. Соответственно, здесь размеры одинаковые, более-менее. Доска режется просто под 90 градусов, без всяких вот извертов. Поэтому напилили, покрасили, и лежат они у нас сохнут. А вот эти боковинки будем красить уже после монтажа, потому что тут запилы. И чтобы ровно сделать, соответственно, нижнюю пришиваю, потом ставлю с верхней, отмечаю, пришиваю и так дальше. А если сразу напилить, то можно промахнуться и потом мыкаться, и потом маленькие кусочки, их и заляпаешь все, цвет белый. Поэтому вот этот торец и вот верхний торец такой же. Сначала шьем, потом будем красить. Ну и, соответственно, тоже вот поставили подступенок первый, по нему как-то подровнялись, его обрезали по длине, по высоте. Дальше засверливаюсь тонким сверлом и 10-м сверлом где-то на сантиметр еще вот туда, типа зеленковки такой углубленной. Шуруп закрутили, промазали там клеем, забили шкант. Потом клей высохнет, шкант вот так подрежется, зашлифуется и будет аккуратненькая заглушка. Можно заглушки купить готовые, но они дороже на порядок, поэтому ну какой смысл? Шкант это то же самое заглушка, только она длинная, и вот одного шканта хватает ну минимум там на 3-4, а то и 5 заглушек. Получается гораздо дешевле, проще. И потом шкант такой универсальный материал, то есть он и на заглушки пойдет, и как шкант пойдет, и так далее. Ну и, соответственно, вот здесь вот тоже, здесь шьемся пазом вниз, пазом вверх, шипом вниз, чтобы нам вот пришивать его в паз. Соответственно, вот так вот мы шьем, и у нас гвоздей получается нигде не видно. Единственное, вот, ну и естественно, вот как бы первая самая доска, ее там никак не прихватишь, поэтому гвоздями насквозь. Ну, тут какой-нибудь плинтус потом придумаем, либо просто закрасим, посмотрим. Хотя можно и без плинтуса, потому что ровненько, аккуратно. И подступенок встал вот так вот. Тут был все подступенки отдельно покупали, а вот эти вот эта доска, это был подоконник, который не пригодился прошлым летом. И из него тоже решили сделать подступенки, но он гораздо толще. За счет этого у нас и по плитке закрылся зазор, который там вот плиточник там оставил довольно-таки здоровенный. И, в общем-то, как бы не выбрасывать, и пойдет вход вполне. Здесь, соответственно, тоже, чтобы гвоздем вот так вот не шить, проклеили и вот гвоздем прихватил. Клей высохнет, гвоздь выну и все, будет держаться. И здесь тоже как бы вот так вот в торец. Чтобы гвоздем не шить насквозь. И тоже проклеил. И так вот они, ну, все вот эти хвостики. Клеи и гвозди. Там, где доска вот так вот винтом, вот здесь вот она вот такая вот хреновенькая. Соответственно, здесь проклею и струбцины стяну. Но вот сегодня струбцины забыл. Завтра из дома принесу и, соответственно, так вот проклеил, струбциной притянул. Она высохла и все. И тоже не надо ни гвоздями молотить, ничего. Потому что, ну, на белом особенно, конечно, любой гвоздь, он будет виден явно. Его, ну, так нормально не закрасишь. Либо покупать гвоздики уже белые прям, то есть чтобы был один в один под цвет. Но тоже с цветом не угадаешь, потому что покрытие такое полупрозрачное. И явно белый гвоздь на нем тоже будет видно, так же как и черный. Поэтому как-то вот так вот.
потихоньку идем. Ну и естественно тут как бы вот так вот встанет потом ступенька, на нее следующий подступенок, ступенька, следующий подступенок. И так вот пойдем дальше. Будем делать заподлицо, ну как бы так хозяева решили. Ну не знаю, я бы, конечно, вот немножко ушко бы вывесил, хотя бы там на сантиметр, для того, чтобы потом вот этот вот стык ничем не закрывать, никакими не раскладками, ничем, а так он немножко вытянется, и его видно не будет, потому что понятно, что инструмент ручной, поэтому идеального вот среза ровного, ну, добиться просто невозможно. Ну, конечно, стараюсь, пытаюсь, вот оно как бы геометрия практически идеальная, но если придираться, то в принципе, ну, вот этот шовчик, он будет заметен. Ну, тут как бы у кого какие требования. Мне и так пойдет, кому-то, может быть, не нравится, значит, ну, потом какой-то раскладкой это все надо закрывать. И, соответственно, вот здесь тоже у нас типа потолка подошьется, и здесь вот будет стык, но тут явно нужна раскладка. Почему не стал делать вот с уходом туда? Потому что вот эту вот ровную линию, ее идеально на руках вот по одной штуке не пропилишь. Поэтому лучше сделать внахлёст потолком и потом ровной раскладкой закрыть. Так будет гораздо ровнее и симпатичнее. Ну вот, как-то так вот двигаемся.